Рассмотрим однокомнатную квартиру, переделанную в мини-двухкомнатную в Краснодаре с ремонтом. Это невероятно, но общая площадь всего 38 квадратов. Слева от входа санузел 4 квадрата. На полу и стенах керамогранит черного и белого цвета с акцентными зонами. Установлен тропический душ, унитаз, раковина на столешнице и зеркало с подсветкой. Межкомнатные двери белые с черной фурнитурой. Справа зона гостиной. Тут поместится небольшой диван и есть выделенная зона, куда можно поместить телевизор. Сделана подсветка и установлены розетки. Слева кухня. Тут все подготовлено для установки гарнитура и техники. Предупреждаю недовольные комментарии. Кухня без окна, вытяжка есть, перепланировка узаконена. Проходим в спальню номер 1, 12 квадратов. Из нее есть выход на балкон с прекрасным видом на город. Перед домом только частный сектор, поэтому тут больше ничего не построят. Рядом с домом есть школа и детский сад. До ТЦ Красная площадь 10 минут на машине. Спальня номер 2 10 метров. Стоимость данной квартиры 4 миллиона 950 тысяч рублей. Заинтересовало предложение? Свяжитесь со мной и не забудьте подписаться. У меня все о недвижимости в Краснодарском крае.